Репетиция продлится 1 или 2 часа, в зависимости от обстоятельств. El ensayo durará 1 o 2 horas según convenga. Автомобиль управляется Клаудией. El coche es conducido por Claudia. Репетиция продлится 1 или 2 часа, в зависимости от обстоятельств. El ensayo durará 1 o 2 horas según convenga. Я никогда не отпущу тебя. Nunca te dejaré marchar. Автомобиль управляется Клаудией. El coche es conducido por Claudia. Репетиция продлится 1 или 2 часа, в зависимости от обстоятельств. El ensayo durará 1 o 2 horas según convenga. Я никогда не отпущу тебя. Nunca te dejaré marchar. Обычно, когда он выпивал, то приходил в ярость, кричал и выходил из себя. Generalmente, cuando él bebía, estaba furioso, gritaba y se volvía loco. Автомобиль управляется Клаудией. El coche es conducido por Claudia. Обычно, когда он выпивал, то приходил в ярость, кричал и выходил из себя. Generalmente, cuando él bebía, estaba furioso, gritaba y se volvía loco. Согласно этой религии, смертные грехи — это худшие грехи, которые человек может совершить. Los pecados capitales son los peores pecados que una persona puede cometer según esta religión. Я никогда не отпущу тебя. Nunca te dejaré marchar. Согласно этой религии, смертные грехи — это худшие грехи, которые человек может совершить. Los pecados capitales son los peores pecados que una persona puede cometer según esta religión.
И я хотела помочь им найти лучшую работу. Quería apoyarlos a encontrar mejores trabajos. Обычно, когда он выпивал, то приходил в ярость, кричал и выходил из себя. Generalmente, cuando él bebía, estaba furioso, gritaba y se volvía loco. И я хотела помочь им найти лучшую работу. Quería apoyarlos a encontrar mejores trabajos. Это как разговаривать со стеной. Es como hablar a la pared. Согласно этой религии, смертные грехи — это худшие грехи, которые человек может совершить. Los pecados capitales son los peores pecados que una persona puede cometer según esta religión. Это как разговаривать со стеной. Es como hablar a la pared. В Испании существует юмористический журнал под названием «El Jueves». Это довольно известный журнал, но у него ограниченная аудитория. En España hay una revista de humor llamada El Jueves. Es una revista muy conocida, pero llega a un número limitado de personas. И я хотела помочь им найти лучшую работу. Quería apoyarlos a encontrar mejores trabajos. В Испании существует юмористический журнал под названием «El Jueves». Это довольно известный журнал, но у него ограниченная аудитория. En España hay una revista de humor llamada El Jueves. Es una revista muy conocida, pero llega a un número limitado de personas. Джордж был гигантской черепахой с очень непростым характером, но в итоге мы с ним все же стали друзьями на долгое время. George era una tortuga gigante con un carácter muy difícil, pero él y yo íbamos a ser amigos por mucho tiempo. Это как разговаривать со стеной. Es como hablar a la pared. Джордж был гигантской черепахой с очень непростым характером, но в итоге мы с ним все же стали друзьями на долгое время.
George era una tortuga gigante con un carácter muy difícil, pero él y yo íbamos a ser amigos por mucho tiempo. В 2011 году я уехала жить в Париж, чтобы исполнить свою мечту. En el año 2011 fui a vivir a París para cumplir mi sueño. В Испании существует юмористический журнал под названием «El Jueves». Это довольно известный журнал, но у него ограниченная аудитория. En España hay una revista de humor llamada El Jueves. Es una revista muy conocida, pero llega a un número limitado de personas. В 2011 году я уехала жить в Париж, чтобы исполнить свою мечту. En el año 2011 fui a vivir a París para cumplir mi sueño. Это время в Париже также оказало большое влияние на его музыку. Именно там он решил стать композитором. Este tiempo en París también influyó mucho en su música. Allí fue donde decidió ser compositor. Джордж был гигантской черепахой с очень непростым характером, но в итоге мы с ним все же стали друзьями на долгое время. George era una tortuga gigante con un carácter muy difícil, pero él y yo íbamos a ser amigos por mucho tiempo. Это время в Париже также оказало большое влияние на его музыку. Именно там он решил стать композитором. Este tiempo en París también influyó mucho en su música. Allí fue donde decidió ser compositor. Однажды я познакомился с человеком и сказал ему, что я мастер-сомелье. Он никогда не слышал этого слова и подумал, что сомелье — это моя фамилия. Una vez conocí a alguien y le dije que era Master Sommelier. Él nunca había escuchado esa palabra y pensó que Sommelier era mi apellido. В 2011 году я уехала жить в Париж, чтобы исполнить свою мечту. En el año 2011 fui a vivir a París para cumplir mi sueño. Однажды я познакомился с человеком и сказал ему, что я мастер-сомелье. Он никогда не слышал этого слова и подумал,
что сомелье – это моя фамилия. Una vez conocí a alguien y le dije que era Master Sommelier. Él nunca había escuchado esa palabra y pensó que Sommelier era mi apellido. Когда я увидел эту штуковину на колесах и с педалями, мое воображение разыгралось. Cuando vi ese artefacto con ruedas y pedales, mi imaginación comenzó a volar. Это время в Париже также оказало большое влияние на его музыку. Именно там он решил стать композитором. Este tiempo en París también influyó mucho en su música. Allí fue donde decidió ser compositor. Когда я увидел эту штуковину на колесах и с педалями, мое воображение разыгралось. Cuando vi ese artefacto con ruedas y pedales, mi imaginación comenzó a volar. Еще одним последствием пандемии коронавируса стали карантинные ограничения. Otra consecuencia de la pandemia de coronavirus han sido los confinamientos. Однажды я познакомился с человеком и сказал ему, что я мастер-сомелье. Он никогда не слышал этого слова и подумал, что сомелье – это моя фамилия. Una vez conocí a alguien y le dije que era Master Sommelier. Él nunca había escuchado esa palabra y pensó que Sommelier era mi apellido. Еще одним последствием пандемии коронавируса стали карантинные ограничения. Otra consecuencia de la pandemia de coronavirus han sido los confinamientos. Его роль заключалась в том, чтобы заставить других смеяться, типа шута. Su papel era hacer reír a otros como un bufón. Когда я увидел эту штуковину на колесах и с педалями, мое воображение разыгралось. Cuando vi ese artefacto con ruedas y pedales, mi imaginación comenzó a volar. Его роль заключалась в том, чтобы заставить других смеяться, типа шута.
Su papel era hacer reír a otros como un bufón. Она прекрасно знала народный, веселый и шумный мир Мадрида последних лет XVIII века. Ella conocía perfectamente el mundo popular, alegre y bullicioso del Madrid de los últimos años del siglo XVIII. Еще одним последствием пандемии коронавируса стали карантинные ограничения. Otra consecuencia de la pandemia de coronavirus han sido los confinamientos. Она прекрасно знала народный, веселый и шумный мир Мадрида последних лет XVIII века. Ella conocía perfectamente el mundo popular, alegre y bullicioso del Madrid de los últimos años del siglo XVIII. По выходным он ходит с друзьями на вечеринки и время от времени совершает какое-нибудь путешествие. Los fines de semana sale con sus amigos de fiesta y, de vez en cuando, hace algún viaje. Его роль заключалась в том, чтобы заставить других смеяться, типа шута. Su papel era hacer reír a otros como un bufón. По выходным он ходит с друзьями на вечеринки и время от времени совершает какое-нибудь путешествие. Los fines de semana sale con sus amigos de fiesta y, de vez en cuando, hace algún viaje. Я знал, что чилийское вино сможет продаваться только в том случае, если за его продвижение будет отвечать нужный человек. Yo sabía que el vino chileno se vendería solo si la persona correcta se encargaba de su promoción. Она прекрасно знала народный, веселый и шумный мир Мадрида последних лет XVIII века. Ella conocía perfectamente el mundo popular, alegre y bullicioso del Madrid de los últimos años del siglo XVIII. Я знал, что чилийское вино сможет продаваться только в том случае, если за его продвижение будет отвечать нужный человек. Yo sabía que el vino chileno se vendería solo si la persona correcta se encargaba de su promoción. Я не люблю людей,
которые приносят только негативные вещи. No me gusta la gente que aporta solo cosas negativas. По выходным он ходит с друзьями на вечеринки и время от времени совершает какое-нибудь путешествие. Los fines de semana sale con sus amigos de fiesta y, de vez en cuando, hace algún viaje. Я не люблю людей, которые приносят только негативные вещи. No me gusta la gente que aporta solo cosas negativas. Единственное, что там можно было слышать, кроме моих шагов, так это звуки волков и других ночных зверей, обитавших в лесу. Lo único que se podía oír allí, además de mis pisadas, era a los lobos y a otros animales nocturnos que vivían en el bosque. Я знал, что чилийское вино сможет продаваться только в том случае, если за его продвижение будет отвечать нужный человек. Yo sabía que el vino chileno se vendería solo si la persona correcta se encargaba de su promoción. Единственное, что там можно было слышать, кроме моих шагов, так это звуки волков и других ночных зверей, обитавших в лесу. Lo único que se podía oír allí, además de mis pisadas, era a los lobos y a otros animales nocturnos que vivían en el bosque. Я выросла в богате. Yo crecí en Bogotá. Я не люблю людей, которые приносят только негативные вещи. No me gusta la gente que aporta solo cosas negativas. Я выросла в богате. Yo crecí en Bogotá. Представь группу подростков, которые как раз разговаривают в парке. Это их последний год в институте. Imagina a un grupo de adolescentes que están hablando en el parque. Es su último año de instituto. Единственное, что там можно было слышать, кроме моих шагов, так это звуки волков и других ночных зверей, обитавших в лесу.
Lo único que se podía oír allí, además de mis pisadas, era a los lobos y a otros animales nocturnos que vivían en el bosque. Представь группу подростков, которые как раз разговаривают в парке. Это их последний год в институте. Imagina a un grupo de adolescentes que están hablando en el parque. Es su último año de instituto. В классе находится несколько мальчиков. Hay varios muchachos en la clase. Я выросла в богате. Yo crecí en Bogotá. В классе находится несколько мальчиков. Hay varios muchachos en la clase. Я желаю ей удачи и надеюсь, что все ее усилия будут вознаграждены, так как она этого ожидает. Le deseo mucha suerte y espero que todo su esfuerzo tenga la recompensa que espera. Представь группу подростков, которые как раз разговаривают в парке. Это их последний год в институте. Imagina a un grupo de adolescentes que están hablando en el parque. Es su último año de instituto. Я желаю ей удачи и надеюсь, что все ее усилия будут вознаграждены, так как она этого ожидает. Le deseo mucha suerte y espero que todo su esfuerzo tenga la recompensa que espera. Когда человек жалуется, это означает, что он выражает боль, отвращение, несогласие или дискомфорт. Cuando una persona se queja, significa que expresa dolor, disgusto, desacuerdo o inconformidad. В классе находится несколько мальчиков. Hay varios muchachos en la clase. Когда человек жалуется, это означает, что он выражает боль, отвращение, несогласие или дискомфорт. Cuando una persona se queja, significa que expresa dolor, disgusto, desacuerdo o inconformidad. Дорога является длинной, потому что обычно имеет многокилометровую длину. Una carretera es larga porque suele tener muchos kilómetros de longitud.
Я желаю ей удачи и надеюсь, что все ее усилия будут вознаграждены, так как она этого ожидает. Le deseo mucha suerte y espero que todo su esfuerzo tenga la recompensa que espera. Дорога является длинной, потому что обычно имеет многокилометровую длину. Una carretera es larga porque suele tener muchos kilómetros de longitud. Когда человек жалуется, это означает, что он выражает боль, отвращение, несогласие или дискомфорт. Cuando una persona se queja, significa que expresa dolor, disgusto, desacuerdo o inconformidad. Дорога является длинной, потому что обычно имеет многокилометровую длину. Una carretera es larga porque suele tener muchos kilómetros de longitud.